Всем привет! Из музея хлеба, который находится в городе Эбергетцен, в земле Нижняя Саксония в Германии. Мы только что ознакомились с экспонатами музея хлеба и через веранду вышли на задний двор. Посмотрим теперь усадьбу этого музея хлеба. И первое, что мы видим, это жилая башня-замок. Эта башня была построена в 1508 году и окружена была рвом. Но после 30-летней войны сохранилась только крепостная жилая башня. Вот мы посмотрели ее изнутри, и на входе на табличке было написано, что самые старые строительные части относятся к XIII веку. Здесь есть лестница наверх, но вход туда воспрещен. Воспрещен так воспрещен. Идем смотреть дальше. По левую сторону, по левую руку увидели вот такой сарай, амбар, сооружение с такими хорошими входными дверьми на железных засовах, замком. Такой камень исторический. Но здесь висит табличка: будьте аккуратны, возможно обвалы. Пошли дальше. На территории музея очень много естественных и искусственных прудов. И вот водоемы являются важной частью ландшафта. В воде много растений, они служат животным и пищей, и укрытием, и местом для кладки яиц. В первом видео, посвященное музею хлеба, на табличке, где был указатель музея, было написано: это место, которое живет. То есть, если здесь вода, значит в воде живут. Если это лес, в лесу тоже чирикают птички и живут свои животные. А мы идем вдоль вот этой речушки. Здесь нам попадаются снова информационные плакаты такие. Говорят о том, что здесь и ивы растут, и лещина, фундук. А фундук мы видели, такое урожайное дерево, все в зеленых шишечках. И вот, обойдя кругом эту башню, мы снова вышли к дому-музею. А рядом справа находится печь, дровяная печь с арочкой такой, с каменной аркой. Вот. Видно, что она тоже старинная-престаринная, а за ней поленница дров. Погода сегодня просто чудесная, жарковато, но все равно хорошо. Здесь в тени и под черешней, и под ивами, под лещиной очень, конечно, хорошо. Видно, что ветерочек такой. А мы идем дальше. Это калитка. Это калитка, которая ведет в сад. Написано 1813 год вот этому столбу. И послушайте, кто нас встречает. Сейчас услышим. Да, на калитке колокольчик. Мы-то думали, для чего колокольчик? Думаю, к нам подойдет сотрудник музея, там проверит билеты. Но это просто колокольчик для оригинальности. Билеты мы уже купили, и, конечно, никто ничего больше не проверяет. Переступив, так сказать, порог, мы сразу попали в сад-огород. Здесь и огород, вот видим здесь кабачки, они не только цветут, но и тут и кабачков много, и растения лекарственные. Вот на первый взгляд вижу зверобой, лопухи, это хмель, который растет, сам по себе может расти где угодно. И вот написано, что это аптекарский огород, то есть здесь высажены лекарственные растения. Еще одна информационная табличка, а вот здесь в ряд высажены кусты черной смородины, очень крупные ягоды, очень крупные. Вот не попробовала, не могу сказать, сладкие или нет. А вот малину попробовала, такая крупная спелая малина. Вот просто дотронулась, и ягода сама упала в руки. Ну как не попробовать? Конечно, попробовала.
Птицы вовсю заливаются, поют. Вдалеке были видны улики, колодец. Слева, не знаю, рабочий, не рабочий, не попробовали, не догадались подойти посмотреть, потому что за углом увидела вот такие шикарные кусты лаванды, прям вот в цвету, ой, в сочном цвете такие цветы лаванды. А это домик для насекомых. Я такой домик показываю уже не первый раз, и очень многие меня спрашивали, а какие насекомые там живут, для каких насекомых? Скажу вам честно, сама первый раз в Германии только увидела такие домики для насекомых. Не только увидела, но и услышала, что есть такие. Ну вот посмотрите, здесь и всевозможные прутики, палочки с отверстиями, вон шишки даже смотрю, и изделия даже из глины. А здесь вот это зерновой бункер, каменный век, а рядом, вот сейчас левее, будет хлебная печь, каменный век. Вот такие печи. Древние печи на территории музея еще сохранились до наших дней, и мы имеем возможность все это посмотреть. Ну, а здесь перед нами зеленая лужайка, на грядках высажены зерновые, всевозможные зерновые, все подписаны. Моя группа поддержки отдыхает, а я снимаю видео. Вот, и вышли мы вот к такой миниатюрной ветряной мельнице. Это флюгер, прибор для измерения направления и скорости ветра. А перед нами, впереди настоящая ветряная мельница. Но сначала идем вдоль гаража. Вот здесь вот говорится о том, что это стоит первый электромобиль. Этот электрогрузовик был выпущен в 1939 году. Электродвигатель мощностью 12 лошадиных сил и максимальная скорость, которую он развивал, 50 км в час. Этот электрогрузовик прошел в общей сложности 263 тысячи километров и является единственным в своем роде на ходу. А дальше стоят кареты на любой вкус и цвет, и желтые, и голубые. Просто прелесть. Да, посмотрев на его капюшон и крыши, понятно, сколько им лет, сколько они всего видели и скольких людей они перевезли. Ну, а гараж здесь не пустует, как ему и полагается, занят машинами, каретами. Здесь и косы, и вилы, и серп мы видим, и запасные колеса. В общем, все, что полагается для работы на селе. А это вот мельница, ветряная мельница, она была построена в 1812 году, во времена Бонапарта. Почтовая мельница, как ее называют, это самый древний тип ветряной мельницы в Европе. Весь мельничный дом стоит на одном стволе дуба, на деревянной опоре рамы. Мельница сейчас полностью восстановлена и функционирует. Наверх можно подняться. Вот эта желтая табличка очень оптимистичная. Здесь написано: можете подняться наверх на свой страх и риск. Вот, но с детьми надо быть аккуратнее, повнимательнее, осторожнее. И написано, что никто за нас никакой ответственности не несет. И группа должна быть не больше из 10 человек. Не больше, чем из 10 человек. Мы поднимаемся, ничего здесь страшного нет. Это не та высота, которую можно бояться. Оказывается, это первая платформа, на которую мы поднимаемся, но есть еще лестница наверх. Как полагается, фонарь, подкова, все для счастья и для работы есть. Ознакомившись с предметами, которые находятся здесь, охватывает любопытство подняться и наверх. Тут не так и высоко, всего несколько ступенек. Есть поручень, поэтому поднимаемся. Видим, что тут стоит и кувшин оплетенный, может быть с водой, а может быть с вином. Изделие из дерева.
И оказываемся, так сказать, на верхнем этаже, где установлена сама ветряная мельница. Вот такие вот запчасти. Конечно, у каждой запчасти есть свое название, но я это вижу первый раз и ничего вам сказать по этому поводу не могу. Смотрите сами. Если кто знает устройство, узнавайте детали, характерные именно для этой ветряной мельницы. А мы просто ходим, любуемся и смотрим. Посмотрите, как мы поднялись, не так уж и высоко. Вот, конечно, это колесо, которое вращается, вот эта емкость для зерна, все таких огромных внушительных размеров. Мы на фоне всего этого просто маленькие букашки. Молоточек деревянный, но такой легкий, уже за эти года так усох и высох, просто легкий, как пушинка. Ну а здесь и весы, и гири, и холщовые мешки, и все, что требовалось для нормальной работы. Мы ходим, половицы скрипят, гири шатаются. И вот в такое окно видим, что за окном-то сам город. То есть музей находится в черте города. Похоже, здесь слева школа, шикарное футбольное поле, поле для спортивной игры, для спортивных соревнований. И вот такой ясный, чудесный день. Честно сказать, вид прекрасный, и уходить с этой мельницы, просто не хотелось. Но мы были не одни, такие желающие, поэтому, посмотрев, спускаемся вниз. Спускаемся вниз, и здесь не только ветряная мельница, но еще и водяная мельница 1600 года. Это небольшая водяная мельница родом из Австрии. В 1971 году ее привезли в Германию, а в 2004 году установили здесь, на территории музея. Это прототип римской водяной мельницы, которые существовали более 2000 лет тому назад. Вот такое огромное колесо с лопастями, которое вращается, слышен шум воды, сразу такая свежесть, сила какая-то и мощь от всего этого процесса исходит. А еще посмотрите, с каким напором вода вытекает в ручей. Просто приятно все это видеть и осознавать, что этому очень много лет. Здесь, значит, табличка, тоже написано, что надо быть предельно внимательными и осторожными, мельница работает. И мы слышим не только шум, плеск воды, но и видим, что мельница работает. Видим и слышим, что мельница работает в своем четком, размеренном ритме. Вот, все детали отбивают ритм, колесо вращается, гири, все как положено, гири, мешки, кто-то забыл свои ноги и деревянная мордашка мельника. Говорит: о, как классно, что все это работает. Восхищается работой водяной мельницы. Вот, четкий ритм, своя музыка. Видно тоже, что все элементы этой мельницы деревянные. Раз, вышли, а нас приветствует аист, тоже из дерева. Говорит, вернее спрашивает: ну что, вам понравилось? Понравилось, и даже очень. Ну, говорит, присядьте, тогда отдохните. Вот, здесь под ольхой место для отдыха, тень огромная. И по зубам можно догадаться, что это длинный большой крокодил. Вот такой вот крокодил. А здесь я еще увидела скворечник, домик для птичек. Дверка открыта, все улетели, ясное дело, по делам, время обеда. Вот. И поближе подошла к домику, где живут уточки. Уточек мы не увидели, потому что очень жарко на улице, очень жарко. Но вот здесь вот хорошо в тенечке. Наверное, где-нибудь под тенистым берегом речки сидят и отдыхают.
Вот для таких красивых селезень построен домик.